Восьмую школу Назрани готовят к новому учебному году. В здании проводят ремонт, красят стены, меняют полы и реставрируют мебель. Впереди еще обновление спортивного зала, а также благоустройство прилегающей территории. Все подробности в сюжете Хади Добриевой. Назранская восьмая школа на протяжении 40 лет выпускает в самостоятельную жизнь тысячи своих воспитанников. Здание рассчитано на 320 учащихся, а их число переваливает за 400 человек. Школа уже довольно старая. Последний капремонт здесь провели 10 лет назад. Тогда установили стеклопластик, заменили систему отопления и поменяли где-то полы и крышу. Здание обновили, вот только поддерживать порядок приходится каждый год. Бывают грязные стены, все-таки это же дети здесь учатся, полы приходится красить, стены приходится где-то подкрасить, где-то побелить. Естественно, если год дети учатся, соответственно, где-то пачкается все, бывает загрязнение и мебель портится, поэтому приходится каждый год проводить вот такие косметические ремонты в школе. Айшат Гамурзиева преподает в школе 37 лет, болеет душой за каждый квадратный метр. Радует то, что в обновленном здании комфортно. Это играет важную роль в процессе обучения. Она помнит эти стены еще с детства, была в числе первых выпускников школы. В ее классе заменили жалюзи, пол и отремонтировали мебель. Айшат во время ремонта тоже не стояла в стороне. Ждет не дождется, когда ребята снова войдут в обновленный класс. Вот жду и не дождусь я их. Вот каждый день, почти неделю 2 раза прихожу, чтобы полить цветы. И все время вспоминаю то счастливое время, что у нас было вместе с детишками. То есть это мое призвание, как говорится. Вот буквально я без них скучаю, если так вот сказать. Зашпаклевать и покрасить стены, панели в нескольких кабинетах, заменить пол и мебель. Косметический ремонт в школе приходится проводить ежегодно. Плюс ко всему в учебном заведении реализуют программу «Успех каждого ребенка». У нас для реализации этой программы подготовлены 3 кабинета. Работаем мы на направлениях социально-педагогическое. Там у нас функционирует кружок журналистика и краеведения. Также мы работаем в направлении программирования и военно-патриотическое направление. На этом ремонт не заканчивается. В планах до начала учебного года обновить и спортивный зал. Спортзал благодаря капитальный ремонт ежет, Ухче 17 проекта мини-футбол кружок колледжи, так дзюдо и уж заниматься дальше. За трибун и чё охуц дальше детка капитальный ремонт. Нуждаться дальше спортзал. Туади дальше ремонт дальше пены ждет. Так 17 проекта мини-футбол хамхалче ухче даю сцены сатхаму мешать детон с банда уже ремонт капитальный ремонт цехалче гватче спортзал. В капремонте спортзала помощь окажет Министерство образования. Плюс ко всему приведут в порядок и территорию вокруг учебного заведения. По благоустройству двора у нас запланирована покраска фасадов самой школы, покраска фундамента, покраска забора у нас необходима, а также вот благоустройство двора, там почистить двор. И, в принципе, потом мы уже готовы встречать наших детей в школе. До традиционного первого звонка 1,5 месяца. И если для школьников каникулы еще продолжаются, то учителям отдыхать некогда. Они готовятся встретить своих воспитанников яркими красками и светлыми классами. Хади Добриева, Адам Гулоев, Хамзат Халухоев, Новости 24.